Від кольорових до чорно-білих, від звичайних до пророчих на будь-який сон кожний з нас витрачає приблизно 25 років свого життя. Але у вісні людина може не лише відпочивати, а й отримати інформацію про своє майбутнє. А щоб її розтлумачити, відкриває сонник нашій героїні. Сонники допомагають на згоди. Дивимося її історію, Потім спілкуємося з гостями на цю тему. Интересные, захватывающие, а иногда и застереживающие. 18-летняя студентка Полина ночью бачить сны. Разные. Хорошим дівчина радіє, а вот погані нейтрализует за помощью сонника. Как я стала верить в сонники, мне приснилась крыса, пробегающая мимо меня. Тогда я еще в сонники не смотрела и рассказала об этом сне своей подруге. Она, в свою очередь, сказала, что это либо к потере какой-то, либо тебя кто-то обманет. Я й не повірила, але э, на наступний день у мене украли кошелек в метро. Того ж дня дівчина зазирнула у сонник. Пацюк у увісні справді недобрий знак. І з тих пор у мене появилась звичка перевіряти тільки плохи сни. І так, вже третій рік поспіль, після кожного недоброго сну Поліна звертається до тлумача снів. Я просто смотрю в сонник і пытаюсь якось то обійти ситуацію. Тобто, якщо це к либо я намагаюся следить за своїми вещами. Якщо це к сореві, я стараюсь бути якось то мягче, з людьми. Але іноді довіряє соннику Поліна і хороші сновидіння. Мені приснилось, що випало дуже снігу во дворі. і И... На следующий день я заглянула в сонник и оказалось, что это к большой радости. В этот же день ко мне приехали родственники, с которыми мы хорошо провели время. Эксперты кажут, у в значення снів та тлумачення їх різними сонниками немає нічого поганого. Сонник може допомогти расшифровать сон, правильно или неправильно. Но сон это уже есть программа, программа, которую сформировал наш мозг. А побачену негативну програму можна легко послабити. Є такі народні способи, куда ночту, де сон, але на самом ділі можна змінити іншими способами. Можна нарисувати цей сон і жити через жечь рісунок, після цього нарисувати позитивний якийсь. Яким сонникам варто довіряти? Як правильно розтлумачити сон? Що робити, якщо різні сонники роз'яснюють один і той самий сон по різному И отвечу на эти запитания, мы почувствуем от нашего гостя, психолога Татьяны Грушев. Доброго ранка, тетяна. Татьяна. Доброе утро. Вы знаете, в кругу друзей, среди коллег мы все чаще иронизируем по поводу того, что мы верим или или не верим, а когда остается наедине с собой, заглядываем в сонник. Действительно ли стоит доверять соннику и стоит ли доверять сну? Что такое сон? Ну, во-первых, сны снятся абсолютно всем людям, но кто-то их запоминает, а кто-то нет. Это раз. Это все зависит, в первую очередь, от того, мы эмоциональны, либо ментальны. Ну, и да. очень многих других факторов. Второе. Что такое сонники? Это объяснение, как таковых, символов. Вы можете взять любой справочник, любой именно сонник, любого автора, Миллера, там... Наиболее распространенной. Дальше, и еще. там мы найдем именно обозначение, разъяснение, что такое определенный какой-то символ, а который а нам приснился. Однако один и тот же символ, приснившийся разным людям, несет абсолютно разную информацию. Например, вот девушка сказала про крысу. Эта девушка, скорее всего, в жизни своей бытовой никак с крысами не встречается. А если крыса приснится человеку, который, допустим, работает, да. С ними, да, допустим, mm -hmm. в лаборатории, да -да -да. либо по роду деятельности он там занимается их ну, уничтожением, там mm -hmm. ну, мало ли что. Да? Либо, допустим, недавно купили игрушку, очень милую какую-то крыску, и mm -hmm. вот она приснилась. То есть очень важно, что происходило с человеком до того, как приснился mm -hmm. этот сон вы знаете, я не ворую, правда. Когда-то в пять лет, конечно, попробовала пирожное, но я потом отдала назад и попросила прощения. Но мне приснилось, что у меня и кошелек украли, и телефон украли. Ну и, собственно, все, жизнь закончилась. Как жить без телефона? И в кошельке у меня все карточки, все документы, и даже права, хотя машину я не вожу. К чему мне это приснилось? Что мне с этим делать? Понимаете, сны вообще ⁇ это такой мир бессознательного, и порой объяснить сны невозможно. Но однако все сны можно так разделить на ну, три категории. Да. Первая категория ⁇ это сны сопутствующие. Это все то, что с нами происходит в течение дня. Может быть сегодня, а может быть неделю-три назад. Но если это с нами происходило, если, допустим, мы увидали какой-то сюжет в телевизоре, яркий, Сразу не обратили внимания, но он запал. Прочли что-то в журнале. Там. Да, это наши эмоции, это наша да, фантазия, да. которая продолжает работать. Мы зацепили работать. это, и оно все пошло туда, в бессознательное, в память нашу. И раз, и в какой-то картинке оно может спокойно нам во сне представиться не в очень даже в приглядном виде. Угу. Но это сопутствующий сон. Это нужно четко понимать для себя. Есть вторая категория да. снов. Это сны, так называемые, в охмелю, либо в болезни. Это как? Ну, если накануне человек отдыхал, отдыхал, да. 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 Либо температура, либо еще какой-то. Может и не температура, но человек явно болеет. В этом состоянии могут сниться очень страшные сны, пугающие, тревожные сны, которые, правда, вот не весть откуда и непонятно про что. Однако... Да. Третья категория. Да. А третья категория это сны вот те самые вещи, те на которые надо обращать внимание. И как же распознать этот вещи сон? Он снится с четверга на пятницу, как обычно мы считаем? Нет. вещи сон и правда это сон, который снится там э, с теми символами, либо с какими-то событиями, которые в нашей жизни обычно не происходят. Это что-то, ну, выбивающееся из э, угу. привычного нашего уклада. Например, вот как эта девушка рассказала про крысу. Вот, ну, допустим, она нигде никак с ними не связана, а вдруг приснилась. Тогда действительно стоит заниматься разборкой такого сна. А если у вас сон преследует фактически всю вашу жизнь, из года в год. Вам снится один и тот же. Ну, некоторые вариации есть, но один и тот же сон. Что это значит? Действительно, вот многим, людям, многим людям снятся так называемые вот одинаковые сны. Я знаю людей, которым снится война, еще с тех времен, да. как в фильмах показывали Великую Отечественную. Некоторым людям снится волна, то самое наводнение, вот, которое все смывает, а, допустим, они всегда остаются целые и невредимые. То есть повторяющийся от, периодически один и тот же сон, это и есть вот тот самый нераспознанный какой-то страх, и большое большое желание, чтобы вот со мной этого не случилось, чтобы я никогда в жизни не попал в подобную ситуацию. Но это из мира бессознательного. А вот эти вот многосерийные сны, как у Марины Леончу, действительно? Да, проснулась, и продолжается вторая серия. Ты типа, что, много себя, как Санта-Барбара? Да, да. Ну, правда. Вот я проснулась ночью, у меня что-то снится, заснула, и мне продолжает сниться вторая серия. Ну, это мои фантазии. Так, да, да, що це, це таке? Ну, це ще й періодом ліняння, може бути. Вот, вот нужен дуже, дуже да. э, нужен відпочинок, хороший відпочинок, сісти. Треба сусідів вернути. Дяку вам, дякуємо за цікаву розмову. Пасибі, большое. Вам Я нагадаю, гостях у нас була психолог Тетяна Груша, ми сьогодні говорили про сни і кажемо вам усім доброго ранку, тому що вже 9:39 на годиннику і завтра буде 6:45 у середу, і ми скажемо ще раз доброго ранку, Наталію Анатоліч мрнело.